Не знаю, убил, нет? Нет, не убил. Он прыгнул. Он рядом с нами убил меня. Я его убил. О, боже. Хорош. Все, я в кепочке Юсека. Я теперь шифруюсь. Это классный. Подожди, это ты Поднимайся. стрелял сейчас? Нет. У меня патроны. Да убил его. Но мне больно. Молодец. Тебе дать аптеку? Не-не, все нормально сейчас. Тебе спускаться убил. Всё. Я по левой лестнице. Минус. На улице есть. Минус 2 еще. Дистанция 58. Давай. Мяу? Охренеть.